если что, наши коллеги, там, секретариат, там, прочее, дадут более подробную информацию уже по результатам операции, канал. Ну а так, наверное, Андрей Иванович в целом скажет, что за операция, как была организована, что. Ну а потом ответим на вопросы, если будут вопросы какие-то. Согласны? Да. Поэтому Андрей Иванович сейчас проинформирует, как у нас организовывалось, что проводилось, что мы делали. В течение 5 дней проводилась координированная работа подразделений правоохранительных органов Российской Федерации, государств-членов ВКБ, государств, которые являются наблюдателями этой операции. Были созданы национальные штабы. Российский был здесь, в городе Саратове, другие государства были свои, где осуществлялась координированная деятельность и усилия по борьбе с незаконным оборотом наркотиков. Оттачивались совместные мероприятия, в ряде стран они проводились совместно. Ну, вот, изъято свыше 4 тонн запрещенных веществ, об этом было сказано. Яркими примерами явились, допустим, изъятие российскими правоохранительными главным управлением на транспорте 3 килограмм кокаина, когда была задержана гражданка Колумбии в аэропорту Домодедово. Белорусские коллеги изъяли 300 килограмм гашиша, переправлявшегося из Европы на территорию России. Задержан был российский гражданин. С учетом того, что шла совместная операция, дальнейшие действия по документированию, заключению соучастников проводились в очень ускоренном режиме, и соответствующие результаты будут достигнуты позже, я сейчас не могу сказать. В Красноярске, благодаря нашим коллегам из государств-членов ВКБ, была получена информация о задержанном гражданине Украины, который легализовал денежных средств от продажи наркотиков на сумму 3,5 миллиона. Ну и вообще много других примеров, достаточно хороших. Саратовская область выдала результат: 20 килограмм наркотиков за 5 дней было изъято. Как вы знаете, свыше 20 дел о контрабанде было возбуждено за 5 дней операции. Поэтому нами в итоге операции признаны удовлетворительными. Значит, позволите, я несколько слов в контексте не только этой операции, а в целом этого направления работы в нашей организации. Вы знаете, что в целом, что у нас, вот, допустим, на это направление деятельности борьба с незаконным оборотом наркотиков, это не только, допустим, проведение вот этой частной какой-то операции. Раньше, если в истории операции «Канал» говорить, то она у нас проводилась, допустим, раз в год. Когда мы поняли, что этого недостаточно, доложили соответствующий анализ, сделали главы государств, приняли решение, наше государство приняло решение проводить эту операцию несколько раз в год, целенаправленно по регионам. Вот сегодня мы практически вот в этом регионе проводим, так сказать, вернее, размещаем международный штаб, который управляет вот всей этой операцией в Саратове. Прошлый год там мы проводили вернее, весной мы проводили на территории Республики Беларусь, размещали там результаты. И это, конечно, значительно повышает эффективность тех мероприятий, которые мы проводим. И второе, что бы я хотел отметить, что вот направление по борьбе с незаконным оборотом наркотиков, оно у нас является приоритетным в ОДКБ. И это не просто я говорю, а это было зафиксировано и отмечено в соответствующей стратегии обеспечения коллективной безопасности, которую президенты подписали в 2016 году в Ереване, в стратегии коллективной безопасности до 2025 года. И в своих приоритетах на период председательствования президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко тоже самое акцентировал внимание на необходимости повышения эффективности работы по борьбе с незаконным оборотом наркотиков. В целом, чтобы вы представляли картину, в ходе у нас это 26-й этап уже операции нашей проведен, чтобы вы представляли картину, и наше население, граждане представляли в целом картину, мы в ходе вот этих всех этапов на протяжении уже более 10 лет, которые проводим, было изъято из незаконного оборота
свыше 350 тонн различных наркотиков. Сколько там возбуждено уголовных дел, я сейчас не могу точно сказать, но, поверьте, очень большая. Но ведь помимо того, что мы в ходе этой операции не только там работаем с преступными группировками, с наркотрафиком, которые, то есть, распространяют этот, доставляют этот наркотик, мы же работаем по другим направлениям. Значит, много было выявлено лиц, которые, занимаясь этим, так сказать, этой деятельностью, находились в международном розыске. 22 человека, только в ходе этой операции, 22 человека. А в целом там уже наша цифра вообще зашкаливает по 2000 человек, те, которые находились в международном. Это все результаты нашей операции, так сказать, канала, который мы проводим. И следующий момент. Вот сегодня надо сказать, что у нас присутствовали наблюдатели на нашей операции. Но у нас доходило, что в ходе операции у нас присутствовали представители 22 стран. Не только государственного ПДКБ, а более 22 стран, в том числе с Прибалтики практически в полном составе, Соединенных Штатов Америки, с Европы, с Афганистана, Пакистана, Китая. Понимаете? И они, видя вот те результаты, которые мы достигаем, смотрят, они тоже проявляют большой интерес, и хоть они и выступают в роли наблюдателей, но у себя они активизируют свою деятельность. И, допустим, вот в прошлой операции «Канал Запад» на территории Ирана в ходе нашей информации, в виде взаимодействия нашего международного штаба и с соответствующими сотрудниками Ирана было изъято свыше 8 тонн наркотиков. Они сами даже там от такого результата, так сказать, удивились. Поэтому и мы думаем, что сегодня мы на подведении итогов об этом сказали, что мы бы выступали за более, так сказать, тесное взаимодействие, уже не только в качестве наблюдателя, а представителей в качестве участников. По крайней мере, такие договоренности у нас есть с руководством Афганистана, что они будут участвовать. Вы знаете, что основной поток наркотиков у нас на сегодняшний день идет по северному маршруту, это с Афганистана. Поэтому я думаю, что мы совместно с соответствующим министерством, по крайней мере, на уровне аппарата президента есть такие договоренности, что мы будем проводить совместные операции, уже более, так сказать, активно привлекать афганских специалистов к нашей операции. И думаю, что результаты не заставят себя ждать. Ну вот это я бы хотел добавить, так сказать, уже. Вот, если есть вопросы, мы готовы ответить. Расскажите, пожалуйста, какая-то работа была проведена по борьбе с синтетическими наркотиками и распространением их в интернете, потому что не секрет, что сейчас это выходит на первое место по распространению, и даже как-то уходит на второй план вот этот вопрос перемещения через границу наркотиков, потому что они внутри страны в основном. Вот это, наверное, Андрей Иванович, он специалист в этом вопросе. Начиная с 2015 года синтетические наркотики занимают второе место по количеству изъятых наркотиков. На первом месте это каннабис, безусловно, на втором до этого были опиаты, теперь синтетика. Ну, достаточно неплохие успехи у нас есть. Ну, все знаете, наверное, в декабре прошлого года ликвидирована группировка Кемпром, 68 человек, почти 4000 килограмм наркотиков изъято. Ну, в этом году заявляли о том, что прекратила деятельность площадка РАМ, основная площадка русского анонимного интернета. На сегодняшний день ликвидировано около 150 лабораторий по стране. Это те, которые производят, понятно, синтетические наркотики, в основном это метилофедрон. Ну, есть результаты. И по всех подразделениях наркоконтроля сейчас акцентирован на этот вид наркотиков и на людей, которые занимаются изготовлением, распространением, в том числе через интернет. И если можно, пользуясь случаем еще, я бы хотел отдельно сказать, не знаю, осветить это в прессе. Нет, но вы знаете, ведь любое мероприятие, оно начинается с организации. И я должен сказать, что вот благодаря, в первую очередь, естественно, главному управлению Министерства внутренних дел по наркотикам во главе с Андреем Ивановичем, и основная тяжесть, конечно, организационной работы легла на главное управление
МВД по Саратовской области, я должен сказать, как нейтральный человек, как, в общем-то, представляющий интересы всех государств, организаций, я должен сказать, что была проведена очень большая работа по организации вот этого мероприятия, по работе, созданы условия для работы международного штаба и представителей. И, соответственно, эта организация, она сказалась и на результат. Это вот первое. Второе, я бы хотел, чтобы все прекрасно понимали, что мы не только ловим этих людей, которые не занимаются незаконной, так сказать, деятельностью, распространением этих наркотиков, пресекаем их деятельность. Самое главное, что в последнее время в нашей организации получила большое, так сказать, распространение работа по направлению реабилитации наркозависимых. И у нас создано специальное координационное совещание главных наркологов наших государств, которые собираются, обсуждают проблему по реабилитации наркозависимых. И, в общем-то, уже есть ряд хороших предложений, которые мы будем выносить на решение наших глав государств, чтобы эта работа по реабилитации наркозависимых более была, так сказать, уже на системной основе построена. Я считаю, что это очень важно. И в сегодняшней ситуации, которая у нас сложилась не только в Российской Федерации, а на территории других государств нашей организации. Вот этот момент. Все, спасибо большое. Спасибо. Думаю, вам все, Андрей Прошу прощения. А как ваше имя? А? Как ваше имя? Семери.